Муса Джалиль. Сон в тюрьме. Дочурка мне привиделась во сне. Пришла, пригладила мне чуб ручонкой. «Ой, долго ты ходил», — сказала мне. И прямо в душу глянул взор ребенка. От радости кружилась голова, я кружку обнимала, сердце пело, и думал я. Так вот ты какова, любовь, тоска, достигшая предела. Потом мы с ней цветочные моря переплывали по лугам, блуждая. Светло и вольно разлилась заря, и радость жизни вновь познал тогда я. Проснулся я. Как прежде я в тюрьме, и камера угрюмая все та же. Те же кандалы в полутьме, все то же горе ждет, стоит на страже. Зачем я жизнью сны свои зову, зачем так мир уродую темница, что боль и горе мучат наяву? Радость только снится.